Это у нас журналист дорожного контроля с места Корсик, Фонковская область, Матчевский Виталий. Дальше у нас есть остальные все, представляют чиновицкие активисты и так далее. Значит, Саша, Василий, Дмитрий Афанасьевич, еще один Саша и я, Максим. До сих пор мы были, ну не скажу, что друзьями, мы контролировали вас. Вы нас Хотелось бы узнать, вот, что наше областное вечерновичество планирует, ну, скажем так, ну, хотя бы на ближайшее время а работа, будет, ли изменения, будут ли ну, любые кадровые перестановки и так далее. Ну, в общем, если говорить в общем, о работе ГАИ в настоящее время, то мы ну, в достаточно сложной ситуации находимся, это, в принципе как и на Украине, хотя каждая область э, по-своему, есть ситуации разные, есть э, такие ГАИ, где и материальный ущерб нанесен, и так далее, и так далее. То есть у нас, слава Богу, мы сохранили материальную базу и все остальные там базы, которые есть, и личный состав, который есть. То есть у нас практически ну, потерь нет. Потери есть э, в том смысле, что у нас сейчас Раз такой переходный период, который начинался давно. Вот. Ну, никому не секрет, что мы, допустим, по вечерам, там, днем в свободное время ездим и смотрим за работниками, как да, они работают. Mm -hmm. То есть э -э у нас возник вопрос, э не знаю, знаете вы, не знаете, скорее всего, знаете также, потому что далеко, недалеко отсюда находится заправка Захи. Mm -hmm. э -э Но ну, честно, э есть, если ну, хотите, есть какие документальные видеозаписи и так далее Но работники ГАИ проводят на этой заправке я не знаю сколько времени за смену это на той же заправке э, существует ведомость по заправке автомобиля ГАИ долговая эту тетрадку лично видели когда они заправляются в долг как они помогают деньги то так же. то есть вы понимаете если бы мы это сняли то ну, всем по-другому однозначно на такие вещи реагируют и реагируют достаточно жестко если бы еще были... Ну, но... утром в 7 утра, каждое утро по патрулей 5-6 там. Они не, а -а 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 -а. не они не не являются не. за этот партнером ВОК, ВОК, то не ВОК? Да, да, ВОК, да, да, ВОК. Они не заправляют, а они за стоят за заправкой, курят, Смерть, да. Бог, талоны есть. Бог это наши талоны. Нет, я есть. знаю, но поверьте мне, я лично видел эту тетрадку, в которую приезжает инспектор, его записывают в долг, он заправляется, как он потом отдает. Когда нас увидели, то, конечно, талоны. было. Ну а почему но. он того не сразу не У нас процедура такова, что бензина на разлив мы уже давно не получаем. То есть mm -hmm. когда-то было. Ну, то есть мы сейчас получаем в департамент ИГИ талоны. Э, много, мало, это уже ну, согласно тому, что нам выдают. И, ну, возможно, что я уже не, готов там положить. Не, не, нет, нет, это поверю. мы просто доводим до вашего ведома, скажем а, так, а что поверю, такое происходит. Вплоть до того, что мы заправке им выделили комнату, в которой они находятся. Почему? Ну, я не знаю, зачем, честно, мы вот нас, нас не пускают, как бы честно, собственно, как же нас, нас видят, оттуда сразу убегают. Ну, mm -hmm. есть. Все, я, я вас принял и поверьте, что реакция. Ну, Мне это... Мы иногда направляем руководство ГАИ. Значит, э, ну, в частности, это, конечно, приносит вам, естественно. Вот. Информационные запросы, жалобы, там, ну, так далее, так далее. Все, что мы могли выявить там, во время наших рейдов. Как правило, дается все вовремя. В э, указанные значит, законодательством сроки это все выдерживается. Но есть очень много у нас вопросов, ведь будет надано в установленные сроки, и значит, вид должна быть полна, а не стол. Не о конкретном информационном запросе. Есть числа обо всех информационных запросах, на которые были даны ну, неточные, вот не То есть мы сейчас обменяемся телефонами, и я готов выслушивать в любое время нюансы, которые Кстати, вот такие, как если вы видели, что есть такая тетрадь на заправке, и там есть такие нюансы, ну, я должен реагировать на это. Потому что я не так должен реагировать на какой-то там знак, или где там инспектор стоит. То есть есть на это определенные там заместители, или там командир лоты, который именно руководит. А, а вот такие именно технические, хозяйственные вопросы, конечно, их, на, на них надо давать мне информацию, чтобы я давал адекватную реакцию на это все. А, вот юрист пишет сам или часть его ну, наших ответов запросов проходит через него. Если есть такое, и оно действительно тут что-то не... Ну, почему не отреагировать и не сделать это более расширенно и понятно и адекватно? Ну, проблем нет. Ну, просто как бы получаем вот такой ответ. Вот, ну, я ну, вот чувствовал себя как будто ну, без другого не а, а, э, Справа в том, что будет Краще ми не будемо піднімати вже ті запити, які надіслані, які відповіді далі на ті запити. Нам би хотілося все-таки, щоб в майбутньому, коли ми вам надсилаємо запит, ми хочемо згідно законодавства отримати змістовну обґрунтовану відповідь і в чіткі терміни передбачені законодавства. Все, більше ми нічого не хочемо. Ми, тобто, ми звернулись. Так само по Пускарах наших. Я вам просто приведу пару примеров. Возникла спорная ситуация да, с сотрудником ГАИ. Естественно, мы попросили как бы, вызвать ответственного, да, ответственного. Значит, вместо того, чтобы вызвать ответственного, под конкретным случаем инспектор там украинец, он набирает номер телефона, да, и к моей машине, в которой я сижу, подходит еще два, скажем так, бойца. Смотрите, ну как, Всегда мы боролись, чтобы не было при бы подставных свидетелей. Были у нас там нюансы. За нами гонялись подставные свидетели за Сашей. И, ну да, благодаря, там, допустим, есть у вас Эдуард Иванович, начальник городского ГАИ. То есть после нашей жалобы он отреагировал. Да, то есть прекратились преследования и так далее. То есть мы всегда боролись. Чтобы Может, не было. Как -то. -то. Да, за нами ночью, вот за Сашей с Димой да, ночью гонялись э, на черном БМВ. Друзья ваших инспекторов есть угрожали, видео после этого через две недели подъехали к Саше на работу, угрожали. Еще uh, есть... раз, там сотрудник там что-то будет. Да, да, да. То есть Эдуард Иванович реально помог, реально, то есть, чтобы не было никаких этих самых, не знаю, с кем он переговорил, с инспекторами, инспекторами, ну то есть, слава Богу, этого нет. Такие факты были, да? Просто да, такие факты были, а сами понимаете, что наших журналистов там в Киеве, в Луганске и так далее сжигают машины, мы должны были беспокоиться. Дітно місяця. Є відеозаписи, можу би доставити, якщо буде інтересно. У мене є питання вже безпосередньо по ваших підлеглих. Так як я проживаю в Косові, я дуже часто приїжджаю на ваш вірженський пост, багато матеріалів по ньому відзнято. Я не знаю, ви знаєте, ви не знаєте про ці відеоматеріали, ви переглядаєте, чи вам ваші заступники показують, що є таке. В принципі, ну, хотілося б зруйнувати цей стереотип, що ми з вами вороги. Ми просто вам показуємо от, недопрацювання ваших, з вашими підлеглими, де вони недопрацювали, де вони ну, реально порушують законодавство, де вони вже грубе порушення роблять, де незначне порушення. І... От, по Вижнському посту, я не знаю, знаєте, ви за цей випадок там, е, є відео, ну, я не хотів привозити, бо ну, може навіть під статтю попасти, бо, як я розповсюдження можу. порнографії. Там, ви мали би знати за цей випадок. Ми, Що... ми його показували, не, не ми показували, а показували. В департаменті ГАІН на, на когда вот це прозвучало, тобто це було на всю Україну, всі сиділи, свячальники начальники ГАІ в місті. Ну знову ж таки, я вчора був, у них вже немає інтернету. Тобто, ну, для, для мене, якби зрозуміліше. Е, Хай в них інтернет то і буде, тому що приїдуть, наприклад, туристи, і він скаже, а де мені там поселитись можна? Буде. Щоб це інтернет був, наприклад, навіть я як водій, мені терміново треба відіслати електронне письмо, і навіть це говорилось на рівні міністерства, що ми можемо заїхати, і відіслати там електронний лист, відіслати там, зателефонувати по терміновим обставинах. Хотілося б, щоб все це було. Вчора я узнав, що. У вас в вижниці на інших постах вже нема системи рубіж. Теж не зрозуміле питання. Ну, як на мене, ця система рубіж вона потрібна, тому що по ній є багато проблем, багато знову ж таки недопрацювань і багато порушень зі сторони окремих працівників дає. Це одне питання, але ну, в цілому ця система потрібна, тому що через цю систему ми можемо заходити викрадені авто. І зараз в цій ситуації знову ж таки загнавши в систему рубіш якусь там якусь групу провокаторів з, з, з якимось там е, номером, тобто його легко буде виявити, де вони знаходяться. Понятно. Значить, по інтернету. Інтернет... А в той, Значить, інтернет включений на якийсь свій момент. Вони заключаються в чому. В тому, що з ситуацією, яка... По всей Украине у нас происходит и все остальное. Значит, есть такая фирма, как «Олитранс». «Олитранс» контролирует, Почему, контролирует ситуацию работы рубежа. На данный момент просто сейчас не было в связи с революционными действиями и так далее, что подобное, не было просто обслуживания камер, не прошло момент обслуживания. Сейчас пройдет обслуживание. Я перезвоню в Олитранс, они приедут посмотрят все, чтобы он заработал... Я говорю, это... про рубеж или про интернет? Про рубеж. Про, Но рубеж. интернет работает? Ну, интернет, он просто отключен из-за чего? Из-за того, что рубеж и не работает. Почему? Потому что Олитранс не провел э, саму... Обслуживание. Да, обслуживание камеры. Ну, что, как он? а рубеж сейчас не работает? На данный момент нет, почему? Потому что в Литранс я позвонил, чтобы они приехали, представили своих людей. Они два дня назад уже звонили, или можно приехать, или нет, чтобы сделать ну, смотрите, Мы, тюрьмя... это, не совсем это как бы от нас сейчас зависело. Мы были в сложной ситуации, то есть система рубежа – это система. То есть она должна работать в системе по Украине. В связи с тем, что по Украине были разные ситуации в разных областях, она ну, нарушилась, эта система. Тут уже как ни крути, мы должны сейчас ее восстанавливать. Слава Богу, что мы ее сохранили. Потому что у нас были такие моменты, что мы сняли вообще оборудование с постов всех и увезли, потому что мы переживали за то, что оно, в принципе, дорогостоящее, и мы могли его просто потерять. Вот. Оборудование сохранили, оборудование поставили на завтра, сделаем эту наладку, и оно будет работать. Интернет тоже там будет, а то, что мы должны вести воспитательную работу и избавляться от негатива, я только что как никто другой. Ну, да. Есть с инспекторами, у нас никогда проблем нет, честно. Даже под того, что они нам пообещали никогда в жизни не нарушать право трога движения, и реально не придерживаются свое слова. То есть не стоят с правилами, не стоят. Есть ряд инспекторов, конечно, которые честно, вот что не ролик, что не съемка, что не общение, то это... Одни и те, же, наверное, да. Одни и те да. же, У вас есть список, у вас на столе второй график. Это инспектора, которые э, мало того, что них хамят, и они не знают элементарных ни правил дорожного движения, ни элементарных инструкций. Возьмем, ну, вот самый из них явно и с этим согласятся все, даже, я говорю, в Чернонцах сколько общались, это есть вот такой украинец. Да, это ужас. Это, ну, честно, что не общение, то это просто, ну, это Черновцы, да? А, черновцы. Да, это Черновцы. А, ну, там есть вот список у вас, скажем так. Украинец, как... Автоматчик мы просто право. не знаем, кто это. Это, если помните. А, Скажите, где это шведцев автоматчик? А, да. А, помните это, ролик, это, был, это, который сейчас возник. находится на автомобиле 0220? Да, момент. Да. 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 Тот, который был напарник э, того, что автоматом угрожал. То відправили на пенсію. Дуже рідко ми бачимо, коли інструктори даї зупиняють тих самих прокурорів, суддів. Я розумію, що це тяжко, що зараз будуть дзвінки. І для чого я хочу це сказати? Ми готові, щоб ви подзвонили, сказали, зупинили там. Суддю зупинили прокурора, зупинили там крупного начальника. Він зараз буде дзвонити. Хлопці під'їдьте з камерами. Ми готові приїхати і зробити так, щоб це побачила громадськість, як їдуть ці самі прокурори, щоб не було, тобто на вас самого тиску, щоб ваші інспектори не боялися цих мажорів, реальних мажорів, які через одного я знаю, по по як по Франківській області, так і по Чернівецькій, через одного всі їздять після роботи п'яні в стільку на дорогих машинах. І потім в ДТП, ви ви знаєте самі цю статистику, що то условно, то пішоход перебігав за швидко на пішохідному переході, то ще щось. Ну, тобто такі нестандартні ситуації, то там племянник прокурора, Ми готові е, зразу по будь-якому виклику виїхати на місце, якщо є якийсь мажор, тобто там суддя, прокурори і хтось з верхушки, ну, які можуть тиснути на ваших підлеглих чи на вас. Готові з камерами зробити так, щоб вони вже не потиснули ні на кого, і щоб вони пішли ну, робити, робити інакшу роботу. Посліднє питання таке б згадав по телефону чергової частини. О, ну, раніше що називалось телефон довіри, а тепер телефон чергової частини. Ну, По-перше, раніше ж вони були ці наклейки на транспортних засобах. Тобто водій міг, побачив, що на транспортному засобі працівника дає, він міг зателефонувати. Я стикався два рази ситуацію мені давали не той номер. І дуже часто я стикаюся з такою ситуацією навіть у вашому обласному, де є, що неможливо додзвонитися. Не, або не беруть трубку, або, або працює автовідповідач. То... Ну, чесно, додзвонитися неможливо. не піднімайте. Не піднімайте. на часі взагалі неможливо додзвонитися. 52 90 90. Так, зовсім не піднімайте. Щоб дійсно був ефективним цей телефон. Я... Ну, зробіть, якось, щоб це було було, це. Ви керівник можете зробити, щоб це було ефективно. Тобто, от, дуже важливо буде для всіх водіїв. Все. Гарно дякую. Все.